рассказывать ему, почему он хочет уехать, а ей а ей там почему он должен остаться. Нет времени, и как бы нет возможности. Значит, он уезжает прямо сейчас. И вообще для, для, для э, драматургии это лучше, когда он не требует моментальной реакции, моментального действия. Соответственно, здесь такая ситуация. Он он выходит, и как снег на голову говорит, я уезжаю. И понятно, что он вот прямо сейчас уезжает. Да, а ей чувствую. нужно прямо сейчас его как-то задержать. А вот это интересно. То есть ты сталкиваешь характера, и они там раскручиваются, выкручиваются. Вот. И... Там баран открыл. на криво. И дальше он приземляется. Птица как бы приземляется. Здесь он может растворится, угу. То есть вот это Докольно. два варианта концовки. Одна как бы с разрешением, но на самом деле это ну трагичная. Она как были располагает располагает раздумье. Когда ты стоишь, то есть из фронтально сначала снимается место, потом ты как бы оказываешься здесь и уже стоишь и стоишь и сразу то есть это боевая готовность уже ты почувствовал присутствие чего-то да? сразу раз выпад первый левой рукой по-моему там уже какая подоплека ага. ты как бы промахиваешься каждый раз да и, и с каждым новым ударом ты хочешь еще сильнее поразить да? И твой последний бросок, в принципе, это последний бросок на поражение. И смотри, что я хочу сделать. Чтобы в конце эта пауза. Тогда... Так, костя. Значит, чуть-чуть сместись вот сюда. Да, вот так, на один шаг. Дальше. На два шага. Ага. Стоп. Ближе сюда, на камне. Еще ближе. Начали. Следующий удар. Покажи мне раскадровку. Ага, вот так вот мне удар. Повернись, как ты будешь Ага. Еще раз. Последний удар такой мощный. Уложи с него. И Начали. И стоп, теперь отсюда. Сюда возьми нож полетать. Полетать сюда. Вот. вот он. Что у нас там по раскадровке? Какой этот момент? Начали. Отлично, отлично. Ты, смотри, сразу отходишь спиной, поворачиваешься ко мне, угу. сразу спиной назад на камеру отходишь, а потом поворачиваешься и бежишь на камеру, окей? Давай еще раз. Пусть все. Ну вообще классно. Все, закончено может даже смотреть на него, там тебя не видно. Подходишь. Подходишь сразу вот так вот. Вот так вот подошел. Нож взял. Взял. Не, подошел на него, смотришь, потом так взгляд в сторону. Осматриваешь местность, никого нету. Знаешь, бежать можешь... Понял? Понятно. Вторую. <laughs> да. Ну что, здесь все отсняли? Удалось? Днепра нету. Стремно. Не такой видон. Не-не-не. Не, ваш тут нож, по идее, он же. А, ты его забрал, ну, да. Может здесь лучше начать? Да. Будильник должен стоять так, чтобы он в кадре попадал. Тогда мы, если ты его покажешь крупным планом, будет понятно. Да, вот как-нибудь так, отлично. Все, друзья, готовьтесь, сейчас будем уже приступать. Мы готовы. Значит, чего Да, вот так. О, вот так Значит, На тебя набросился, да? Ты с ним сражался, с ножом. Он на тебя набросился, ты показываешь вот такое вот, да. А потом говоришь, а нож, нож, был вот так. И показываешь вот так. Или можешь сначала показать, вот там он был. Боже. И это следующий момент. Я показываю, когда ты уже бежишь на место ты идешь, а? Мотор. Стоп. Супер. Останови, там эта штучка поворачивает, но не просто. Камера. Мотор. Да, Наш. Нет. Нет. Смотри. Берешь нож. Ты смотришь на нож. Uh -huh. Потом. И вот когда вот, он тыкнул, ты отскакиваешь. Uh -huh. Окей? И Костя, смотри, сейчас я тебе покажу. Вытяни руку. Вытяни. Здесь ты с ножом. Здесь ты уже на кухне же не убирай никакой Почему? Uh -huh. Мы доснимем тот кадр, да? Который сбили раз. Потом его пробуждение, когда он вернулся два, он уже раз, разогреется. Пробуждение. Вашу, руку, как ты его открываешь. Три. И да. прямо вот так вот другой. Вот одни Все. Понятно? Да. Это да. чуть влево. Повесь ко мне, откройся, ну как бы грудью ко мне понять. Да, вот так. И смотри туда. Вот так вот. Побудешь вот так вот, как бы по лицу. А ты в это время глаз языком гулял? Я серьезчик по зыку гуляю. Нет, просто попробуй сейчас вот у него крупную и другую руку. Это какое? Пальцы не рас... это пыль. раз топлы. Глаз. Да. О. Вот так вот, отлично. Это кадры из неотснятого фильма, который называется «Ведьма из Рихору». Соблюдательные жестки. Это будет сексуальная стилька. Самый главный предмет сексуального интерьера – это ботинки. Что творится? Надо выходить на общий план. Вот так у нас снимает парну по Все начинается с обычного стриптиза. что ж вот. по окончанию? Жрать хочется. Спать. Спать. Жрать. Жрать. И убирать не хочется. А что будем делать? Убирать. Надо убирать. Может, поставить. Костя. А ты как? Перенесся. Я перенес все, как мы с ним. Слава. Слава, ты как? Чудесно. Чудесно, чудесно. Чудесно, Спасибо. чудесно. Ну что ж, съемочные дни закончились, пора возвращаться домой.